формируется творческих личностей. И именно здесь формируются профессиональные навыки, вот, закладывается фундамент будущих творческих профессий. А творчество – это показатель того, насколько может быть богата душа человека. И через творчество огромное количество негативных каких-то проблем уходит и так далее. Вот данный инновационный проект, он один из тех, что помогает раскрытию творческих способностей ребенка. И, в общем-то, мне хочется пожелать, если кто-то решится перенять подобный опыт, каких-то интересных плодотворных идей, возможность для их воплощения, продуманных решений и творческих высот, уверенности в завтрашнем дне и, в общем-то, неиссякаемого оптимизма. Спасибо.